Это обыкновенная стеклянная банка, и я думаю, всем понятно, что возле этой банки нет абсолютно ничего. Почему я использую руки? Нашему мозгу проще работать с руками. Конечно же, телекинез возможен и без рук, но это сложнее, поэтому легкий толчок без какой-либо привязки. На чем это все основывается? Основывается это все. Первый ход — это умение считывать поле. Покажу вам простой предмет. Например, вот мы берем простую кость. Кость со всех сторон разная. Я сейчас хочу немножечко попытаться показать, как бы я считывал эту кость. Я буду считать расположение верхней кости. Единица.